Познакомились мы через общих друзей. В одной компании гуляли. Вместе мы 1,5 года, год из них женаты. Есть 2 сыновей. Я, наверное, где-то месяца 2 в себя приходила. Ни с кем не общалась, дома сидела. Еще и то, что беременная была. Потом как-то подуспокоилась, когда уже первый раз к нему съездила. ЕКБ еще, когда он в учебном центре был. Мы хотим съездить на море, в Мариуполь посмотреть, здесь по Донецку погулять. Главное время вместе провести. Хочется, чтобы скорее домой вернулся насовсем. Последнее место работы у меня было, то есть водителем категории Б-С при правительстве, при аппарате губернатора. Устроился на работу, и через неделю буквально меня призвали, я уехал сюда. Пришла повестка, стал отказываться, пошел, то есть стал уходить от этого. Да. Ранее также хотел добровольно еще уйти на зону СВО еще, получается, в конце 2021 года, то есть, в принципе, до начала СВО, то есть, там уже познакомился со своей, на тот момент еще будущей женой Ангелиной, там уже дети, в общем, не срослось. В итоге все равно оказался здесь, то есть, как судьба должна была случиться, к чему привести-то, она и привела. Нахожусь здесь уже, то есть, с самого начала мобилизации, то бишь с 29 сентября 2022 года. Стараемся созваниваться каждый день, то есть по мере возможности, во-первых, то, что у жены не всегда получается 2 детей маленьких дома, у меня тоже бывает выходы, бывает то, что прям очень много работы, некогда, то есть даже позвонить или смс-ку написать. А так, конечно, чувствую поддержки от жены, то есть постоянно, то, что вот она приехала в такое место, по сути, где идет война, СВО, то есть это гордость и уважение за свою супругу у меня большое. Поддержка игры у нас ощущается, то есть недавно пришли в мое подразделение 4 квадроцикла, новеньких, хороших, качественных квадроцикла, то есть гуманитарку приводят, то есть еду, медикаменты, какие-то подсумки, то есть обвесы на автоматы, на пулеметы, то есть приборы ночного видения, то есть какие-то вещи, там, еду, даже просто открытки от детей, от стариков, то есть это все приятно. У нас есть куратор, который закреплен за нашей семьей. Она нам звонит, пишет, интересуется, как у нас дела, нужна ли нам какая-то помощь. Когда я была беременна, обращалась, мне дома ремонт помогли сделать. Евгений, когда уезжал на Украину, сказал такую фразу: «Пока вы любите и ждете, все пули пролетают мимо». Передаю привет всем землякам, югорчанам Ханты-Мансийска и с округа Ханты-Мансийского, всем друзьям, родственникам. Победа будет за нами.